Вот, все спят, а Винни у нас гуляет. Он такой очень, такой прикольный малый. Его зовешь, он такой... Ой, разбудил криками своими. Вот. Такой забавный малый. На Эльку чем-то похож, который когда маленький был. Любопытный, настырный, лезет везде. Все ему надо, все ему интересно. Что-нибудь делаешь, там откидываешь его, он лезет и лезет, и лезет, и лезет, и лезет, и лезет. Вообще настырно. Да, жук? Жук. Жук. На хвост тебе, вот, грози свой хвост. Дурака кинул. Куда идем мы с пятачком? Большой секрет. Мы не расскажем никому. О нет, то нет, то нет. Да, Винни? Кому ты достанешься? Кто будет счастливым обладателем Винни-Пуха? Пуха Винни. Куда идем мы с пятачком? Большой секрет. Мы не расскажем никому. О нет, то нет, то нет. Куда идем мы с пятачком? Большой секрет. Мы не расскажем никому. А вот давай ее подели, ну-ка. У тебя получится? Вот, давай ее, дербань ее. Ногами, так ее. Давай-ка мы ее еще включим. Чтобы она тебе брыкалась. Так, где у нее там включалка? Куда идем мы с пятачком? Большой секрет. Так, неудобно мне одной рукой камеру держать, второй ковыряться. Вот, на. Хе-хе. Эй, вот такая большая рыба, она тебя вот так вот, хоба. Давай. Все. Рыба не хочет больше сопротивляться. Винни, давай. Куда идем мы с пятачком? Большой секрет.